Как... То ли дым, то ли чухо. Капец! Да! Привели к многочисленным отключениям электроэнергии в наших домах, единовременной продолжительностью свыше 8 часов. Все для людей! Все для людей! Удовлетворенные! Пустые отписки, обман просто, просто вот полнейший. Нам очень страшно уже жить в наших домах. Привіт, друзі, мене звати Олена Курбанова. І ви на моєму ютуб каналі Курбанова Лайф. А це свіжий випуск російської антипропаганди, їхньої антикринжатини і перепису того, яким боляче як вони страждають від свіжих прильотів. Ви не забувайте лишити нам подобайку і обов'язково підписуйтесь на ютуб-канал Курбанова Лайф. Бо сьогодні ми вам покажемо таке на Росії. Знову неспокійно. А хто з нами давно, той знає, що я ще понад рік тому пророкувала. Що до росіян почне долітати, долітати в абсолютно різні регіони? І це будуть НПЗ воєнно-промисловий комплекс, і не тільки. Як тільки ми зможемо наростити свої сили, створити безпілотники і не тільки так в них і буде палати. І це ми ще не дочекалися американської згоди використовувати, зокрема, і їхнє озброєння. Тож ми зібрали усі найпрекрасніші, найчудовіші, найпалаючі кадри З сьогоднішнього дня, і що відбувалося за поребриком. Капец! Да! А, и теннисный этот смеш-клуб. Как? Он то ли дым, то ли чух. 嗯。 Сейчас идет обстрел города. Вот это такое низкое укрытие на рынке возле Парикмахерской. Как вот тут можно спрятаться? Вот куда бежать? Все для людей. Все для людей. Вообще, что это за укрытие? Вот остановка пустая со всех сторон. Очень приятно. Баганди сьогодні, звісно, теж вийшла на свої робочі місця. З одного боку, нічого особливого, ми вже все це чули з іншого боку. Безкінечно вони переконують свого глядача в своїй правоті і в тому, що тільки вони знають істину. А ще тільки вони вміють аналізувати як світову геополітику, так і ситуацію на фронтах. Понад два роки вони розповідають про те, як весь світ з ними бореться, а вони два роки перемагають. Тільки результат, як то казав класик, все ж таки на табло. Президент Соединенных Штатов Америки сьогодні трусливо бежал с избирательной кампанії, поняв, що його ніхто не изберет. Такі, як Байден, должны привлекаться к ответственности за санкції, за розв'язану війну на Україні, за розрушення економіки европейских государств за то что сша делают по отношению кубинского народа против нас использовали самые крутые социальные технологии миллиарды баксов самая сильные спецслужбы мира а мы побеждаем почему а батька сказал сила в правде а правда на нашей стороне правда 30 лет назад Александр Лукашенко бросил вызов и золотому тельцу, и предательству, и бандитскому нагану. А у него не было ничего, кроме значка депутата Верховного Совета БССР, гигантской воли и любви своего народа. Воля, любовь, правда. Но мало было победить, надо было отстоять эту победу только силой. Александр Лукашенко Воплощение этой силы. А дальше гигантский труд. Пахота, крестьянская пахота. И вот любовь, труд, сила, правда Лукашенко. Это наша национальная идея. Это наша цивилизация. Ну что, ребят, все состоялась встреча с министром обороны Андреем Романчуком. Все вечером расскажу подробно, все, что можно. Вот покидаем здание министерства обороны. Вот удовлетворенные. Хоп. Ну, смотрите, что сейчас происходит аномальная жара, да. Гибнут посевы на Украине, в России, но в России, <свят> Бог любит Россию, у нас больше севера, Сибири, холодных регионов, где удар погоды будет, солнце не настолько сильное. Но на там солнце не солнце, лесные пожары тоже не сахар. Лесные пожары, и мы говорим про продовольственную безопасность. Следующий год будет, ну, не то что критичный, но такой по Украине ударит сильно. Не, не, я не думаю, что многие пишут о том, что будет голод. Ведь Украина уникальная страна. Там, чтобы организовать голод, надо было очень сильно постараться. Потому что каждый может себе высадить три ведра картошки, да, и обеспечить себя там на полгода. И так люди и делают, да. И, вот. И но экспорт сильно сильно упадет и вот Украина еще я очень хорошо помню ситуацию еще Януковича мы тогда с депутатами с чиновниками российскими обменивались делегациями приезжали общались и говорили о том что нам надо создавать зерновой опек Украина Россия Казахстан это треть мировых зерновых а это круче, чем э, нефтяной опек. Потому что нефть есть, пить не будешь, а, э, а продовольствие это очень важно. Треть в одних руках это фактически позволяет уже диктовать цены на рынках. И это была очень большая угроза для Запада. И этому, конечно, надо было со стороны России, ну как как бы ведущей державы, надо было в свое время приложить максимум усилий для того, чтобы этот проект состоялся. Но но он не состоялся, и для того, чтобы он никогда не состоялся, американцы очень серьезно все время смотрели и занимались украинской темой до начала Майдана. Была некая договоренность между Байденом, Януковичем, э, Дюпоном и э, еще, еще рядом американских компаний. Монсанта, Джон, Джон Дир. О выкупе Украинского банка земли Янукович начинал его формировать. Но та роль, которая, та доля, которую обещали Януковичу, она его не устроила. И он поехал к китайцам. Все помнят эту поездку к китайцам сразу же после, после того, как он отказался подписывать соглашение об ассоциации. Вот, некоторые мои друзья уверены, что именно это событие было а они более, более, было более как бы болезненным для американцев, чем не подписание соглашения об ассоциации. И послужило истинным ой, спусковым крючком для начала Майдана. Потому что украинские черноземы – это уникальные черноземы. И, эти, и сколько войн было, первая, вторая, мировая. И все время целились на украинские земли. А тут вот путем Майдана, переворота, можно было получить это без крови, но вот кровь начала проливаться чуть позже. Я, конечно, с одной стороны, оптимист, но как человек военный, я рассматриваю вариант. Потому что, поэтому все-таки я хотел бы, чтобы следующие топители ну, хоть как-то бы вывезли, потому что уже время готовится. Осталось, по сути, ну, полтора месяца, правда? Да. Все на этом. Но запас что? Не тянет, правда, да, поэтому печки с пічки з турбою і и угля, в тому числі в дамох, ні никогда різні на даному етапі не буде. Ну тож по факту, як є, чесно говоря. А знаєте, де справжнє життя росіян? Ні, ні, звісно, не в їхньому телеку. Не те, що розповідають в теплих, ошатних і дуже дорогих пропагандистських студіях. Правда, вона завжди у соціальних мережах, тому що там життя росіян без купюр. Там, те, що не вигадується, і не намагається вона це якось все прикрасити і подати по особливому. Ні, всю жесть, все дніще свого життя. Вони саме там спочатку самі фільмують, а потім викладають. Тож, власне, і ми, як і завжди, зробили неймовірну підбірку з соціальних мереж росіян. Жину тільки що витягнули, що витянули, а провалилася, вона тут стояла. zangеnsan endi қараш еni жители села Бобровка проживаем вот в таких аварийных домах уже довольно-таки много времени. И нам просто-напросто нет никакой помощи. Мы уже устали обращаться во все инстанции. И ездили к главе города, района и ездили к главе Челябинской области, но не попали, попали к Министерству строительства. Обещают все, делают нам сходы, мы приходим, нам все рассказывают, якобы все нам будет предоставлено, и маневренное жилье, и так далее, и тому подобное. Но ничего, просто пустые идет отписки. пустые отписки, обман просто, как, просто вот полнейший. Нам очень страшно уже жить в наших домах. Пожалуйста, помогите нам. Здравствуйте, я прошу прощения, мы сегодня соцопрос проводим, я хотел бы один вопрос вам задать. Скажите, пожалуйста, по пятибалльной шкале, как бы вы оценили политический курс нашего государства? Не оцениваю, не, оцениваю, не слежу. Ну, по вашим ощущениям в нашей стране сейчас все хорошо, не очень хорошо, среднее, среднее плохо? Среднее, смотря на кого. А на для кто? вас и вот для вашего окружения? Для моего среднего, Пенсионеров на еду хватает. На еду хватает? Да. На Хорошую за жизнь. Двойка, двойка. Почему? Наша правительство, двойка. Потом почему? А почему? Чего не хватает? Вот что бы вы хотели добавить, изменить, улучшить? У русских должна быть зарплата вообще конкретная. 500 тысяч где-то вот сейчас на данный момент. Потому что Россия самая богатая в мире страна. У нас столько нефти, столько газа. Мы должны сама четко жить вообще. И вот эти, не знаю, фашизм, чуть-чуть уничтожать надо. Вот это тоже фашизм. Как, как будто в космосе в каком -то. Фестиваль какой-то у них? Вообще непонятно. Это этого не должно быть. А чем, ну, заме чем ну, бы вы предложили ну, это заменить? Ну не знаю, нашими где-нибудь праздниками русскими. Так. Вот таких было, когда этот Хэллоуин был. Я с ума. В 1983 году я родился. Я застал маленький в детстве. Завдеповская. Угу. Да. Угу. И вот после нас нету людей уже. Все, они пошли в Россию. СССР, вот надо возвращаться срочно. Уважаемый Владимир Владимирович, мы жители многоквартирных домов Карла Липнита-174. И Карла Липнита-174, дробь 1 города есть, Краснодарского края, обращаемся к вам, как гаранту наших конституционных прав на личную безопасность и достойную жизнь. В период с 9 июля по 19 июля 2024 года мы стали заложниками непрофессионализма должностных лиц публичного акционерного общества Россети, Ленинградские энергетические сети и филиала Є электросеть акционерного общества электросети Кубань, действия яких привели к многочисленным отключениям електроенергії в наших домах единовременной продолжительностью свыше восьми часов. Так, в наших надаквартир хто додивився до кінця, той сьогодні від нас отримує зіроньку, у тому числі яке у нас сталевих нервів. Ви, друзі, якими щоденно прокачуєте свої скіли. І ми вас із цим вітаємо, тому що все те терпіння, якому ми навчилися, весь цей аналіз і критичне мислення обов'язково допоможуть нам легше пройти увесь непростий шлях до нашої перемоги. Не забувайте коментувати, почути і побачити. Обов'язково лишайте нам вподобайку, тому що тільки так ми можемо розповсюджувати цю зібрану інформацію. Ну і звісно, підписуйтесь обов'язково на YouTube канал Курбанова Лайф. Бережіть себе, бережіть Україну, до зустрічі.